Откройте, пожалуйста, Евреям 11 глава. Евреям 11 глава, 5-6 стихи. Верою Енох переселен был так, что не видел смерти и не стало его, потому что Бог переселил его. Ибо прежде переселения своего получил он свидетельство, что угодил Богу. А без веры угодить Богу невозможно. Ибо надобно, чтобы приходящий к Богу веровал, что Он есть, и ищущим Его воздает. Еще раз хочу читать это местописание. Верою Енох или Енох переселен был так, что не видел смерти и не стало его, потому что Бог переселил его. Ибо прежде переселения своего получил он свидетельство, что угодил Богу. А без веры угодить Богу невозможно. Ибо надобно, чтобы приходящий к Богу веровал, что Он есть, и ищущим Его воздает. Проповедую сегодня на теме вера, чтобы угодить Богу. Вера, чтобы угодить Богу, или вера, которая угождает Богу. Вера, которая угождает Богу. Братья и сестры, в этом месяце мы назвали этот месяц ценности Царства Божьего. И в этом царстве, в этом месяце мы будем полностью говорить о важности Бога в нашей жизни. О том, чтобы мы сделали Бога своей ценностью. А как это важно сделать Бога своей ценностью. Насколько это важно сделать Бога своей ценностью. Насколько это важно сделать Бога ценностью своей жизни. То есть, чтобы ничего не было дороже Бога. Чтобы мы ценили Бога, любили Бога и поставили Его выше всего в нашей жизни. Поэтому мы будем проповедовать на тему вера, чтобы угодить Богу, или вера, которая угождает Богу. Это человек, о котором мы читали только что, Енох, он получил свидетельство от самого Бога. Представьте это вообще даже страшно, просто мне трепетно даже думать об этом. Что человек, который жил на земле, так старался, что получил свидетельство от самого Бога, что он угодил Богу. Не то, что он старался, а что он угодил. Я всегда мечтал, и я всегда до сих пор мечтаю, что когда я увижу Иисуса, он скажет: ты был несовершенный, но старался. Хотя бы пускай он скажет, что старался. А этот получил свидетельство, что он угодил Богу. Что нужно делать, чтобы угодить Богу? Чтобы подобное свидетельство получить. Вот о чем проповедь сегодня. Что не делать? Как не ходить с этим Богом, чтобы тоже в конце своих дней не жалел, не сказал, но не получилось, я не умел, не сумел, не знал, что делать, чтобы угодить, чтобы также получить такое же свидетельство. По-моему, это самая большая награда. Это лучше, чем любой государственной награды. Это лучше, чем любой премии. Это лучше, чем любой Нобелевский премии. Это лучше, чем любой денежное награждение. Это лучше, чем любое награждение вообще. Получить свидетельство от Бога самого. Что человек
который живет во плоти и крови, сумел и смог угодить Богу. Из этого местописания я сделал 7 выводов. 7 выводов, каким образом можно так ходить с Богом, чтобы отца стараться угодить Ему, и чтобы надеяться и получить шанс, что, может быть, Бог скажет то же самое о нас. По крайней мере, мы будем двигаться в правильном направлении. Первое, что я здесь заметил, чтобы угодить Богу и получить свидетельство, что мы угодили Богу, что Он сделал. 6 стих. Написано: без веры угодить Богу невозможно, ибо надобно, чтобы приходящий к Богу веровал, что Он есть, и ищущим Его воздает. Надо, чтобы приходящий к Богу веровал, что Он есть. То есть Бога нет. Кто когда-то видел Бога? Никто. Я не видел, вы его не видели. Но надобно, чтобы приходящий к Богу веровал, что Он есть. То есть я его не вижу, но я должен верить. Как это делать? Надо иметь открытые глаза духовные. Надо, чтобы человек имел открытые глаза духовные. Надо, чтобы человек открыл свои духовные глаза. Человек должен ходить в духе, иначе говоря. Надо ходить в духе. И самый лучший способ, как я знал, как это делать, это отключиться от низких сует. Отключиться, закрыться от заботы повседневной. Идти просто верою духовно, приходящий, представьте себе, приходящий к Богу, приходить на встречу, на свидание, в комнату, допустим, или куда-то, и никого там нету, и все равно знал, что Он там есть. То есть приходить на свидание с человеком, кого нету, с невидимым Богом. Это значит, надо духовно открыть глаза, надо духовно настолько быть уверен, то есть надо делать шаги, которые дают тебе знать, которые Богу дает знать, что ты поверил в Него. Не просто постоял, но спасибо тебе, Господи, 15 минут побежал. Ты не верил, что Он там есть. Но когда ты отказываешься от всего, от еды, от всего, от всей суеты, и пошел на неделю, чтобы побыть только с Богом, и ты закрылся с Ним, никого нету, но ты там с Ним. Библия, Слово Божие, кассеты, книги, и ты ищешь, вот ты с Ним разговариваешь по 10 часов в день, ты точно знаешь, что Он там. Поэтому ты там остался на 3 дня, на 5 дней, на 6 дней и так далее. Ты точно это знаешь, что Бог там, поэтому ты пришел. Приходящий к Богу. Мой вопрос к вам, насколько вы приходите, не в церковь, приходящий в церковь, это совсем другое дело, все приходят в церковь. Приходящий на молитву, это совсем... Если у вас личное свидание с Богом, приходящий к Богу, вы должны сделать личное свидание с Богом. Вот первое, что у него было. Если мы хотим получить это свидетельство, что он угодил Богу, надо начинать со свиданием с Богом. Сознательное свидание. Сознательное свидание. Сознательное свидание с тем Богом, кого ты не видишь. Но это сознательное свидание, это случай доказательства, что Он там есть. Я его жду. Свидание с Ним. Приходящий к Богу. Где Он? Как приходить к Нему? Где? Где найти? У кого записаться? Вера. Оно делает это все реально. Значит, если мы хотим получить свидетельство, что Бог есть, что от Бога, вернее, что мы угодили Богу, надо сделать это своей практикой, постоянной. Приходить к Богу, приходящий к Богу. Написано, приходящий к Богу должен веровать, что Он есть. Приходящий. Мы должны приходить к Нему. Это вера нам нужна. Ты не видишь Его, но ты приходишь к Нему. На свидание.
Надо иметь практику, практиковать свидание с Богом. Это первый пункт. Надо практиковать свидание с Богом. Постоянно. Это должна быть практика. Вы знаете, я хочу стараться с Божьей помощью. И я побуждаю всех присутствующих. Давайте мы введем эту практику в нашей церкви, что мы будем иметь свидание с Богом раз в месяц. Некоторые уже начали. Если вы действительно хотите найти Бога по-настоящему, никто в суете Бога не найдет. Никто не найдет Бога, но между делами, между прочим. No. Нужно практиковать свидание с Богом. Что нужно практиковать? Не слышу. Не слышу. Не слышу. И это свидание не на один день, не на 2 дня. Нужно минимум на 3 дня сделать свидание с Богом. Пусть это станет культурой пасторства Божьего. Кто-то скажет, но где я найду зал, или где я найду это самое место. Если хочешь, найдешь. И места полно, гостиница есть и так далее. Гостиница некоторые не любят гостиница, потому что там суета своя полна. Но можно найти, договариваться друг друга. Вплоть до того, чтобы прийти в офис. Пускай вам помогут найти. Но вот свидание с Богом, пускай это будет образом жизни, нашей жизни. Вы знаете, почему я понял, что это то, что надо? Это единственное избавление для нашей церкви. Потому что я начал это практиковать у себя на домашней группе. Я начал слышать такие истории. И, короче, все сводится к тому, что люди, которые начали ходить в уединение с Богом, они все приходят к выводу, что до уединения это то же самое, что не знали Бога. Хотя ходили к пастору на домашней группе. Потому что так жизнь круто меняется, что до того ты думаешь, ты вообще чем занимался, что ты вообще был неверующим. Это получается, что кто еще не ходил, кто еще не ходит в эти уединения, он еще так будет себя, он еще не знает вообще, что он пропускает. Пусть это будет культурой. Вот, пасторство Божье. Допустим, мы ходим в церковь каждое воскресенье, это культура церкви. Пусть это тоже станет одной из нашей культуры. Поститься и уходить в уединение с невидимым Богом. Вот это самое лучшее доказательство, что ты его веришь, что ты в него веришь. Это самое лучшее доказательство для него, что ты его ценишь выше всего. Это самое лучшее свидетельство для него, что ты сделал его своей ценностью. Если он действительно наша ценность, мы закроемся от всего. Вот, допустим, кто-то был здесь на служение помазания и из другого города, и пошел, и начали, мне дошло до меня это разговор вчера, и говорят, послушайте, что он говорит, что семья не нужна, что жена не нужна, сын не нужен и так далее, и только Бог. Слушай, какой-то фанатизм. А я говорю, что я не собираюсь изменить эту фразу. Я сам женат, я сам имею детей, я сам делаю много чего, и церковь и так далее. Но я говорю о приоритете. Все от Бога. Чего ему стоит убрать с нас? Я не говорю, что Бог убьет твою жену или твою детей. Но я просто как пример говорю, что Бог дороже должен быть для нас. И что Библия говорит, кто готов потерять все ради имени моего, тот сохранит. Ты не теряешь, когда ты ходишь в состоянии, что Господь, я отдаю и мою семью тебе, и детей моих тебе, и свою супругу тебе, отдаю, Господь, и ты моя первая любовь. Когда ты это делаешь, ты их не теряешь. Он становится их охранителем, охранником, он становится их защитой. Вот к чему я веду. Что, если ты будешь цепляться за них, ой, ради Бога, я это не опущу. Ради Бога, нет, это же мой Саша. Это же один, допустим, парень, очень ты в уединение, а жена говорит, я тебе не пущу, как это ты пойдешь на неделю, кто не будет помогать, я тебе... И я помню, как эта женщина молила, что Бог дал ей мужа. И теперь к этому же Богу не пускай. Я говорю, красота, я не знаю, слава Богу, что я не Бог. Я бы тут же собрал ее от него, тут же. Представьте себе, подойдите сюда, ребята, давай я пример у вас.
Или те, девушка и парень. Допустим. Ты, допустим, женщина, девушка, просила у Бога мужа. Или дитё, или ребенка, или что. Или работу, или деньги. И Бог смотрит, пока нету, мы же все такие верные, да? Постимся, молимся, ищем. Потом Бог привел и дал мужа, допустим. И теперь муж этот говорит, мне нужно не на служение идти, не в прославление идти, не в домашнем группе, а просто закрыться с Богом. Я говорю, насколько? Ой, мне тебя не хватает, мне не надо, я тебя не пускаю. Ну слушай, Богу, который тебе дал его, ты вообще, какое ты право имеешь? Или, допустим, люди говорят, как это Бог? Где Бог, когда умирают дети? Я говорю, слушай, такое впечатление, что он своими деньгами пошел в рынок и купил ребенка. И теперь Бог, такой вор, пришел и украл этого ребенка. Этот ребенок кто дал? Бог же, это же его. Твоя проблема. Я тебе отдал этого мужа, я теперь его прошу. Отпусти его мне. Ты что, вор? Я же тебе его дал, ты же напросилась. И теперь я говорю, отпусти на неделю. И ты уже со мной. Настолько мы с вами эгоистичны, даже не знаем. На неделю сегодняшний ты уже упираешься. Ну я тебя сейчас, слушай, поймешь очень быстро. Даже если Бог, не дай Бог, решил собрать его к себе, ты ничего не можешь делать. И даже, мало того, что ничего не можешь делать, ты даже не имеешь права претензий к Богу иметь. Если даже он собрал его на смерть, если даже и детей твои собрал, это же не твое. Ты говоришь, как это мой ребенок умер? Что? Кто тебе отдал этого ребенка? Ты у меня просто я тебе отдал. Мужа дал. И ты теперь уже говоришь, это твое? То, что я дал, я собрал. А ты что? Ты вообще тут при чем? То, что я дал, я собрал. А ты? Что тебе? Мы очень быстро приватизируем. Ой, мой Сашка, ой, мой сирочек. Не, мой сирочек, мой... Какой ты вообще стери из головы? Эй, а моя Юля, эй, только моя Сашка, моя Наташа, моя... Ты что? Ты чего? У нас должна быть только одна привязанность к нему. А все остальное это его благословение. И мы должны благодарить его из-за мужа, из-за детей. И мы должны лелеять его лелеять. Не благословение лелеять, а его лелеять. Короче, а тут на меня погнали такой. Как это Бог? Как это Бог? Причем тут, как это Бог дороже семьи? Я не знаю, это же какое-то заблуждение. Это верующий. И я им говорю, это не верующий. Я говорю, не, пастор, это самые верующие. Они, я говорю, я такие верующие, мне не нужны, пускай гуляют. Если ты говоришь, семья же это золотое, семья святое, да. Семья это же святое. Но дети же это святое, как можно такое говорить? Я говорю, читай Библию. Если кто хочет следовать за мной, если и не отрешился от отца, матери, детей, жену и так далее, и даже от себя, он вообще не достоин быть моим учеником. Ты вообще еще не начал. Это не твое вообще. Отдай все Богу. Если мы с вами не готовы все потерять и все отдать, и жить просто верою Бога, мы сами не свободные люди на свете. Мы в рабстве живем. И чтобы доказать Богу это, что Господь
Я не привязан ни к чему. Ты есть все для меня. Очень важно, чтобы время от времени, хотя бы раз в месяц, уходить от всего, от суеты, от работы. И говорит: Господь, видишь, я тебе доказывал, только ты важен для меня. Ты на первом месте для меня, Господь. Но это тоже не значит, что не уважать жену, не любить жену, не находить время для семьи и так далее. Нет, не это имеется в виду. Если ты действительно любишь Бога и нашел Бога, будешь находить время для жены, будешь любить жену, будешь посчитать жену, будешь посчитать семью и так далее. То есть, но если ты Бога не нашел, ты никого не будешь посчитать. Это как моя жена. Когда я уходил в уединение, она, ей тяжело с маленькими детьми и так далее. И, она, когда я не хочу, я говорю: может быть, я останусь. Она говорит: нет, она меня выгоняет туда, короче. И говорит: нет, уходи лучше, ходи к Богу, потому что если бы не Бог, тебя не было бы, во-первых. И меня не было бы у тебя, и она, самое что она сказала однажды, она сказала: когда ты приходишь, эти уединения, такое впечатление, что я с ангелом живу. Ей приятно от этого. Чему я говорю? Если ты найдешь Бога, ты сделаешь твоей жене приятно. Если ты найдешь Бога, то будет видно, ты не будешь садистом дома, или тираном, или диктатором. Бог, он не тиран, он любовь. Поэтому, когда ты находишь Бога, отражение Его приходит к тебе. И приходит ко всем окружающим тебе. Вы понимаете, да? Короче, первое, мы должны это ввести как культуру в нашей церкви. Всем, особенно служителям и так далее. Обязательно, просто каждый месяц, просто как закон. Хотя бы на 3 дня свидание с Богом. Вот первый путь, как ему угодит. Второй. Он покорился или послушался Богу, кого он не видел. Нам как тяжело порой послушаться или покориться человеку, который прямо здесь возле нас говорит: иди сюда. Мы говорим: я не слышу. Нам порой тяжело даже покориться или слушаться человеку, который рядом с нами, который нас надо просить, упрашивать 2, 3, 4 раза, чтобы дошло. А тут даже Бога не видно. И то этому невидимому Богу он послушался. Енох настолько ходил с Богом, он ходил с ним. Послушание. Настолько, что Бог его собрал. Как можно ходить в послушание, кого ты не видишь? Ты его не видишь. Как можно ходить с ним? Послушание. Он ходил послушание, он слушался Богу верою. Вы знаете, что я понял? Если человек не проводит качественное время с Богом, постой и молитвы, опять же, через уединение, тяжело всегда будет ему слушаться Богу. Потому что ты даже не можешь слышать. Ты даже его голос не услышишь, потому что столько суеты вокруг нас. Вы знаете, что я обнаружил? Когда я ухожу в уединение, нужно только 3 дня, чтобы прошли, чтобы только плоть успокоилась. Потому что когда ты приходишь в уединение, ты начинаешь понимать, насколько у тебя каша в голове. Первый день ты только мыслями борешься, короче. Второй день ты только начинаешь какое-то чувство приходить. Еще такие мысли, еще ты думаешь: бегу отсюда сейчас. Ты начинаешь понимать, почему дьявол приходит к Иисусу, но когда он 40 дней уединения был. То есть суета, насколько нас окружает с вами, мы даже не знаем, мы живем в суете. Поэтому мы не слышим голос Бога. Не потому что Бог не говорит, а потому что голос суеты, который вокруг нас, они давят вот эти, подавляют вот этот голос Бога. И чтобы голос Бога слышать, надо пасти несколько времени, выходить перед Богом, чтобы 3 дня прошло, успокоилась плоть, тогда ты начинаешь слушать голос Бога. Вот, чтобы слушать голос Бога, надо, допустим, люди ходили в уединение, и они мне говорили на домашней группе: пастор, мы вас не слышали. Мы слова слышали, но не дошло. Но когда ты с Богом вот так, не кушай, ничего, ты молишься по 10 часов в день,
Ты начинаешь четко все слышать. Они говорят, мы брали ваши кассеты, мы играли, мы начали вас понять наконец-то. Не слышали, потому что сидишь, ты о своем, ты смотришь туда, но мысли и так далее, не доходит. Но когда ты отказываешься от всего и только на Боге концентрирован, тогда все так доходит. И легче слушаться Богу таким образом. Понимаем или нет? То есть, да, то есть человек слушается Богу. Мы тоже, если мы хотим угодить Богу, надо уединение с Богом первое, надо слушаться Богу. Но это невозможно слушаться Богу, если мы не будем практиковать уединение, друзья. Невозможно слушаться Богу. А что Иисус сказал? Если кто мои ученики тут слушают, то будет слушать меня, мой голос. Если мы его ученики, мы будем слушать его. Третий. Енох ходил с Богом, и написано, он угодил Богу. Если он угодил Богу, значит он боялся Бога. Он боялся Бога. Он ходил в страхе Божьем. Чтобы угодить Богу, чтобы получить свидетельство, что мы угодили Богу, надо ходить в страхе Божьем. А притчи 25, Псалом 24, написано, что Псалом 24, что Бог доверяет свои тайны боящимся Его. Бог доверяет свои тайны. Бог начнет доверять нам тайны свои, если мы будем ходить в страхе перед Ним. Без страха Господня нельзя угодить Богу. Именно благодаря страху Божьему мы живем ценностями Его, миру, дома, на улице, в транспорте, везде. Только человек, который боится Бога, тот угождает Богу везде. Если ты не боишься Бога, у тебя нет страха, ты делаешь манипуляции везде, обманываешь и все. Но если страх Божий есть, ты знаешь, даже если человек меня не поймает, то Бог меня видит, Бог поймает всегда. Поэтому страх Божий помогает нам угодить Богу. Это третий пункт. Страх Божий. Надо бояться Бога. Тут американцы, которые пришли с Евангелием, говорят, Бога нельзя бояться. Как это Бога бояться? Я же своих родителей не боюсь. Я говорю, хорошо. Написано, что он не только, он же любовь. Не, он не только любовь. Он еще и огонь поедающий, дорогой мой. Написано, не бойся человека, который не может убить душу, а только тело. А Бога, это в Новом Завете. Бойся того, кто может и душу, и тело. Все выкнет в озеро огненное. Если кто-то вам скажет, что бояться Бога не надо, потому что мы же не рабы и так далее. Слушай, пускай читаю Библию заново. Написано, Бога бойтесь. Это уже Петра. Бога бойтесь. Бога нужно бояться, друзья мои. И из-за того, что этого не хватает, люди не боятся Бога. Поэтому столько манипуляций в церкви, столько обманов, столько нечистоты в Доме Божьем. Потому что не хватает страха Божьего. Если вы хотите получить свидетельство, что вы угодили Богу, надо бояться Бога. Надо ходить в страхе Господне. Он вас видит. Вы перед Богом ходите каждую минуту. Потому что если даже никто не видит, он видит все. И он вас даст, если так. Надо бояться Бога. То есть, Енох ходил в страхе Божьем. Четвертое. А я вам скажу, страх Божий, оно усиливается, когда вы находитесь в уединении с Ним. Чтобы ходить в страхе Господа не просто. Страх Божий становится реальным, когда вы находитесь в уединении с Ним. Кто-то говорит, а нет времени для уединения. Почему? Если ты очень хочешь, раз в месяц можно договориться на работе, чтобы в пятницу опустили, и в пятницу, в субботу, в воскресенье, и опять на работу в понедельник. Это вот вам 3 дня. А кто-то мне говорит, пастор, но как это так? Пропустить служение в воскресенье я не смогу. Я говорю, ты что, ты там старший пастор, да? Он говорит, нет, просто я никогда не пропускаю служение. Я говорю, слушай, религия, да?
Bог тебя зовут на свидание, ты говоришь, на свидание, ты говоришь, ты служение не могу пропустить. Она говорит, а вы меня, пастор, вы меня разрешаете пропускать служение? Я говорю, слушай, я тебе бегом отсюда это самое. Потому что кто больше, церковь, пастор или сам Бог хочет с тобой встретиться. А потому что с покаяния я никогда еще не пропустила служение за всю свою христианскую жизнь. Вы служите очень. Один в служении, кому это нужно, если Бога не найдешь? Толку. Лучше Бога найти вообще в эти служения от каждый день, от вообще никогда не ходи. Лишь бы Бога найти. Оправдание, короче. Если мы действительно боимся Бога, любим Бога, мы Его боимся больше, чем что скажут друзья, что скажет то, что скажет пастор, что скажет. Но Бог дороже всего. Найди Бога, и ты найдешь все. Найдешь все. Следующее. 5 пункт. 4, да? Ну, я перепрыгну чуть-чуть. Хорошо, 4. Енох, чтобы угодить Богу, он победил общественное мнение. Ну, я представляю себе, какие были давления на него, что он постоянно уходил и ходил с Богом. Но какие были... Представьте, что друзья его говорят. А где ты? Куда ты пропадаешь каждый месяц? А? Что с тобой? Ты что? Ты тоже не можешь, ну, там, вечеринки какие-то, ну, дни рождения какие-то, ну, какие-то мероприятия. То есть, веселая жизнь идет. Жизнь веселая, жизнь интересная. А ты постоянно куда-то пропадаешь. Что с тобой? Ты... Нормально. Муж, жена, дети. Ты нас не любишь и так далее. Победил давление общественного мнения. Общество всегда ожидает от нас одно. Общество всегда свое диктует. Но чтобы ходить с Богом, нужно победить общественное мнение. Помните, что в Иаков написано? В Иакове написано, дружба с Богом. Это что? Вражда против Бога. Ой. Дружба с миром. Дружба с миром. Это вражда против Бога. Если вы будете дружить с миром, если мнение мира, общественное мнение, ой, что скажут люди, ой, если это еще авторитет для вас, вы, мало того, что вы Бога не знаете, вы враждуете с Богом. Вы враждуете с Богом. Бог враждуется с теми людьми, которые дружат с миром. Дружба с миром – это вражда против Бога. Да, мы хорошо одеваемся, это мирские вещи, да. У нас есть машины, да. У нас есть хорошие вещи мирские, да. Но мы всего лишь пользуемся вещами мира сего. Но мы их не влюбляемся в них. Мы их не дорожим. Они не ценны для нас. Мы ценим наши отношения с ним. Нужно победить общественное мнение, чтобы ходить с Богом и угодить Ему. Кто не победит общественное мнение, то не может угодить Богу. Друзья мои, чтобы угодить Богу, надо победить, что кто скажет. Общественное мнение, что от нас ожидают. Надо делать только то, что Он от нас ожидает. Понятно или нет? Следующее, 5 пункт. Написано, что он верил Богу. Без веры угодить Богу невозможно. Он верил Богу. То есть, а без веры угодить Богу невозможно. Ибо приходящий к Нему надобно. Но к Богу надобно, чтобы приходящий к Нему к Богу веровал. Он веровал в Богу, что Он есть. Он веровал. Без веры угодить Богу невозможно. 5 пункт – это вера. Вера – это сильнейшая вера, что Бог воздаст.
что он воздает ищущим его. Что он воздает, что он, вера, что Бог есть, что это все стоит того. Что такое вера? Я делаю что-то первое, допустим, когда вы начнете уединяться с Богом, да? Вы обнаружите, что первый месяц мало изменения, второй месяц мало изменения. Надо верой продолжать это делать каждый месяц. То есть вы можете это делать год, целый год. И вы думаете, зачем это делать? А надо верить. Эта вера тебя побуждает идти туда все равно. Все будет против. Когда тебе надо идти в уединение, именно тогда все звонят, именно тогда что-то разваливается, именно тогда на работу зовут, именно тогда все, короче, все. Но верой надо идти и победить, что все равно стоит это делать, чем его не делать. Представьте, что он ходил с Богом, которого он не видит. Как он мог это делать? Верою. Нам надо искать Бога, делать свидание с Богом верою. Когда все против, мы все делаем, это доказательство веры. Без веры угодить Богу невозможно. Следующий, 6-й пункт, да, будет? 5-й? 6-й уже будет. Получить свидетельство он, что он угодил Богу, а без веры угодить Богу невозможно, ибо надобно, чтобы приходящий к нему веровал, что он есть, и ищущим его воздает. Он искал Бога в вере и в надежде, что он получит воздаяние. Что он знает, что ищущим его он воздает. Если я буду искать его, я получу воздаяние. То есть он ожидал воздаяние. Не просто искал Бога, потому что по закону. Нет, это не закон. Он точно знал, что он что-то получит. Воздаяние. Он ожидал воздаяние. Если мы хотим угодить Богу, мы должны верить ему, что он что-то нам воздаст. Что он верный Бог, что он верный Бог, что он всегда воздаст. Что ищущим его он воздает. Что я не просто буду так искать его и все, ничего не получу. Нет, я получу. Он воздаст мне, потому что он воздает. Это его натура, все. Он воздает, закон. Воздает Бог. Вы знаете, что я хочу, чтобы мы делали, епископ, пастор Боссе? Я хочу, чтобы мы довели эту культуру до такого автоматизма в нашей церкви искать Бога и уходить в единение, чтобы мы включили его в ЕСБУ. Чтобы, когда люди заканчивают 7 шагов, чтобы последнее была практика, культура уединения, чтобы все автоматически с утробы матери, с молокой матери знали духовно, что надо каждый месяц уходить в уединение. Если бы это было у нас с самого начала, у нас были бы другие христиане вообще. У нас одни творцы истории были бы в этой церкви. Представьте себе все эти, пастор Виталий, это вы должны это контролировать, потому что эти все уровневые шаги, он должен там быть включен. Может быть, даже в середине, посередине, как красные лица, чтобы во все учения было это слышно, что нужно каждый быть верующим, это значит молиться, читать Слово Божье, поститься и уходить в уединение. То есть тогда Бог начинает воздавать нам больше, чем мы могли думать. Он есть воздающий, он воздает ищущим его. То есть Енох знал, что его ждет воздаяние. Что его ждет воздаяние. Последний, 7-й пункт. Это вообще серьезно. Только Бог знает, сколько лет он ходил с Богом. Потому что здесь написано, Енох переселен был так, что он не видел смерти. И не стало его, потому что Бог переселил его. Ибо прежде переселения своего он получил свидетельство, что угодил Богу. А без веры угодить Богу невозможно. То есть он ходил с Богом столько лет, что Бог его переселил. Какой последний пункт? Он не сдался. Он не сдался. Он столько лет, сколько он жил, искал Бога.
Он не разочаровался, что, когда это закончится. Я устал. Он не уставал в поиске Бога. Он не уставал в поиске Бога. Он не уставал в поиске Бога. Он искал Бога неустанно. Он не перестал. Он не уставал. Он не разочаровался. Поэтому Бог переселил его, и он не увидел смерти. Значит, 7 пунктов, что даст нам свидетельство, получить свидетельство, что мы угодили Богу. 7 пунктов, что дало Еноху свидетельство, что он угодил Богу. Первый какой? Не слышу. Искал свидание с Богом. Первый пункт – это искать свидание с Богом. Это культура. Это должна быть культура наша. Постоянно искать свидание с Богом. Второй пункт. Он слушался Богу. Он послушался Богу. Послушание Богу. Послушание Богу. Третий пункт. Он ходил в страхе перед Богом. Он ходил в страхе Божьем. Четвертый пункт. Он победит давление общественного мнения. Слушайте, я хочу пригласить сюда те, которые в четверг у нас были какие-то свидетельства и прошлое воскресенье, те, которые начали практиковать уединение. Я хочу пригласить сюда, кто еще не вышел, кто еще нам не рассказал из этих домашних групп. Подойдите сюда, поделитесь, пожалуйста, свидетельством. Действительно, как у вас это получилось и как, что это стало для вас. Пятый. Вера. Он верою ходил с Богом. Верою. Вера перед Богом. Следующее. Он ожидал воздаяние. Он ожидал воздаяние. Он ожидал воздаяние. И седьмой пункт. Он не сдался. Он не уставал. Он не сдался. Он не сдался. Он продолжал искать Бога, несмотря ни на что.